находимся около Хатоба, где проходит акция э, «Тарифный супротив». И рядом со мной находится Константин Миненко, представитель организации «Тарифная мобилизация». Если правильно да, все. правильно, все правильно. Э -э да. Константин, рассказывайте, сколько уже людей подписало, да, какой приплыв был людей, когда? По когда... нашим подсчетам подписала наш манифест порядка двух, двух с половиной тысяч харьковчан. Ну, вы видите, что люди еще подходят. Основной наплыв был, конечно, с 11 где-то до часа. Да, люди подходили, скажем так, в разрезе. Это не только были пенсионеры, это не только были там, малоимущие. Все харьковчане от мала до велика. Те, которым не безразлична жизнь в таком ракурсе, они подходили и подписывали этот манифест, в котором мы требуем. Мы не просим, подчеркиваю, а требуем от украинских властей заняться тарифной политикой, привести тарифы к экономически обоснованным, не заниматься никаким популизмом. Я понимаю, что все, кто выступает против тарифов, являются непопулярными, являются там, сепаратистами, кем угодно. там, можно навесить ярлыков в море. Но, тем не менее, мы это делаем. Для харьковчан, для украинцев, для себя, для жизни прежде всего. Нормальной человеческой жизни. Люди не должны выживать, как у нас любят говорить. Люди должны жить. Жить полноценной, нормальной, хорошей жизнью. Пенсионеры получают достойную зарплату. Работающие люди – достойную э, заработную плату. Пенсионеры – достойную пенсию. Жизнь должна быть достойна, но не должны платить непонятные тарифы, непонятные исполнять желания правительства, желания властей, не подкрепленные ничем, кроме их жадности, глупости и тупости. Ну, я могу только так это объяснить. Скажите, а что вообще люди говорят? Вот они сюда приходят. Ну, да, что... Честно сказать, если все переводить, то это вы запикаете, скорее всего. ну. Реально могу сказать, что люди не просто недовольны тарифами, а люди ну, возмущены, это мало сказать. Потому что по таким тарифам невозможно жить. Ложь, цинизм, ну, который является в украинской власти краеугольными камнями, ну, для людей это уже верх, верх всего возмущение это мягко сказано. Да, поддерживают. Да, поддерживают наше движение. Да, поддерживают то, что не просто тариф, а жизнь надо менять. А тарифы – это выживание. Потому что с этими тарифами не ровен час, что к весне нас останется довольно-таки мало людей. Поэтому главная наша задача – это дать информацию людям о том, что все, что не делается властями, но это глупость, самая настоящая, потому что тарифы подкреплены только желаниями, ссылками на какие-то непонятные МВФ, непонятные западные, восточные, земные, неземные партнеры. По моему мнению, если правительство, если власть прислушивается в большей части каким-то непонятным, пусть для них понятным партнерам, пусть это будет западные, пусть это будет Америка. Мне не важно кто, но это пришлые люди. Они прислушиваются к чаяниям, желаниям своего народа. Ну, грош цена этой власти, она не должна быть. Мы подписываем манифест, мы даем этот манифест, мы даем власти понять, что Власть должна не просто прислушаться, слух у них наверняка хороший, но должна что-то выполнить, что-то сделать. Основное требование – это уменьшить тариф. Да, люди должны платить, но они должны знать, за что они платят. Они должны платить обоснованно, экономически обоснованно, социально обоснованно. Невозможно иметь на руках минимальное количество денег, жить и получать зарплату по украински, а платить по европейски. Ну это абсурд и глупость. Я могу спасибо огромное вам. Спасибо. Мы будем также находиться вместе да, с вами здесь большое. и следить за развитием событий. Спасибо огромное. Ну что ж, я напомню, что с нами был Константин Миненко, представитель организации «Тарифная мобилизация». собственно, последние новости, сколько все-таки людей подписало манифест, вы узнали с первых уст. Мы остаемся здесь. А с вами был Тарас Исклепов, Евгений Сумятин. Специально для телеканала «Ньюзван» и передаю слово в студию. Да, спасибо, Тарас.